Юбочка готова. Ну, в смысле, выкройка наша готова. Сейчас нам нужно промерить линию талии без выточек. То есть, минуя выточки. Минуя выточки. Так, здесь у меня 5 сантиметров. Дальше вот так переношу через выточку. Так, 8,5. Дальше 22. Переношу вот так. 25,5 и 30. Так, я продолжаю. Где у меня 30? Продолжаю. 41,5. Так. 55,5. 65 сантиметров у нас должна быть полоска для пояса. Вот так. Жалко, очень жалко. Что делать? Придется как-то выкручиваться. Конечно, хорошо, если у вас ткани много. Если ваша ткань хватит на все. Ну вот у меня такая ситуация. Купили остаток. Так, здесь у меня 5,5, значит, сюда я откладываю 5,5 и прорисовываю вот так вторую часть, то есть вторую линию нижнюю. Сразу вырезаю. Не знаю, что это будет. Это, скорее всего, пойдет на переднюю часть, на полочку. Без косяков, без лишних швов. Я отрезаю 5,5 не потому, что мне так хочется, а потому, что у меня просто это максимальная ширина. Если вы хотите, вы можете сделать в 2 раза больше, допустим, 5 сантиметров. Если вы хотите сам пояс, то вам нужно отрезать 5 сантиметров умноженное на 2 плюс швы с каждой стороны обязательно. То есть припуски на швы обязательно. У меня здесь просто в эти 5,5 сантиметров будут входить и припуски на швы, и сам пояс. Что это будет, я толком не знаю. Кстати, вот из этих кусочков можно сделать вот эти петельки. Забыла, как называются, чуть позже скажу. Память уже не та, старенькая. Итак, поясочек мы с вами выкроили, можно сказать. Можно его сразу вот так соединить. Здесь мы с вами соединяем прямой строчкой, здесь соединяем прямой строчкой и разутюживаем. Все, подготавливаем, пока убираем. Так, а теперь я хочу все-таки сделать сразу шлевки. Вспомнила, как это называется. Шлевки, что у нас тут получится. Ну, насколько хватит мне ткани, столько и сделаю я эти самые шлевки. Здесь у меня ничего не получится, еще раз повторяюсь. То есть убедилась. А здесь вот она у меня длина ткани, и придется как-то из этого выкручиваться. Так, допустим, с самой маленькой кромочку сразу отрезаем. Ну и пусть будет сама шлевка 10 сантиметров длиной. И что у нас тут остается на ширину? Так, если мы с вами вот так вот складываем, вот так складываем и вот так складываем, ну, нормально, в принципе. Поэтому я эту длину оставляю, то есть даже, наверное, если я сложу вот так и прострочу вот так, да, нормально. То есть по ширине, поговорила сама с собой, да, можно сказать, по ширине шлевочку я оставляю 3 сантиметра. Я думаю, что это будет здорово. Такая не сильно широкая шлевка. Прорисовываю, вырезаю. И делаю несколько штучек. Вот насколько мне хватит, столько и делаю. Я там уже буду смотреть, сколько мне их нужно. Так, сюда уже ничего не войдет.
сюда войдет. Все, 6 это предел. Ну и теперь можно подготовить сами шлевки к работе дальнейшей. Просто вот так складываю пополам и строчу от среза примерно на 0,5. Застрачиваю, выворачиваю, разутюживаю и оставляю пока в покое. Покажу, как я их буду разутюживать, как я буду разворачивать. Но сначала я их все сейчас сошью. Жил на свете гитарист Витюша, парень клёвый, сорвиголова. Но однажды он влюбился в Ксюшу. И сказал он девчонке тогда: Ксюш, Ксюш, Ксюша, юбочка из плюша, русая коса. Ксюш, Ксюш, Ксюша, никого не слушай и ни с кем сегодня не гуляй. И ни с кем сегодня не гуляй. Надоело эту песню слушать. На улице кончился дождь. Полюбила рэкетера Ксюша. И Витюша напрасно поет. Витюша поет. Ксюш, Ксюш, Ксюша, юбочка из плюша, русая коса. Ксюш, Ксюш, Ксюша, никого не слушай и ни с кем сегодня не гуляй. И ни с кем сегодня не гуляй. Итак, показываю, что сделала. Застрочила, то есть сшила вот так пополам шлевки. У меня получилась сама шлевка вот так от сгиба до шва ровно 1 сантиметр. Значит, дальше срезала лишний припуск. Обратите внимание, одна сторона ниточки, с одной стороны ниточки у меня длинная, с другой короткая. Таким образом мы будем с вами выворачивать нашу шлевку. Я беру самую толстую иглу, то есть самую длинную иглу, которая у меня есть. Вот так продеваю ниточку длинную. Делаю такой достаточно большой узелочек, такой заметный. Теперь вот сюда вдеваю иголочку, то есть протягиваю иголочку, чтобы узелочек у меня оставался с этой стороны. И теперь булавочку вот этой вот стороной, где у нас ушко, ввожу в дырочку, в шлевку. И потихонечку вот так начинаю выворачивать. Потихонечку, не торопимся. Можно вот так вот помогать себе столом. Ну, то есть на стол я вот так облокачиваю иголочку, да, ставлю. И она у меня так удобненько вытягивается. Ну, а потом потихонечку выворачиваем. Потихонечку, не торопясь, поправляем. Главное, чтобы у нас не выскочил узелок, который мы с вами сделали. Вот так. Вот у меня уже выглянула шлевка моя вывернутая. Поправляю, расправляю, срезаю ниточку. Все, можно вытащить узелок оттуда, вытянуть. Мы сейчас его найдем и вытянем. Он у меня с этой стороны должен быть. Вот он. Готово. Шлевку можно заутюжить вот таким образом, чтобы ребро было на одной стороне. Но мне нравится, когда шов на серединке. Но для этого нам нужно
как-то аккуратненько, вот я начинаю вот здесь, с этой стороны, расправить наш шов. То есть он должен быть в разутюжку. Это можно сделать вот так вот на ощупь. То есть начинаем с одной стороны, далее на ощупь. Можно здесь тоже помочь. Вот здесь, с этой стороны, шовчик в разутюжку поправить. И вот таким образом мы заутюживаем нашу шлевочку. И шовчик будет ровно посерединке, и он будет снутри, изнутри. Вот так мы с вами его будем ее пришивать. Вот такая у нас получится шлевочка. Таким образом я делаю все свои шлевки. Ну и отутюживаю сразу. И еще для нашей юбочки понадобится подкладка. Конечно, хорошо, если подкладка у вас будет какая-нибудь из тонкого батиста, то есть ткань натуральная, да, на подкладку. Но у меня, к сожалению, нет. Идти сейчас неохота, поэтому я взяла вот такую сеточку. Сеточка достаточно тонкая, не эластичная. Она, конечно, искусственная, то есть синтетическая, но эта сеточка не прилипает к телу. Я уже проверила, я шила из нее уже подкладку. Поэтому подкладка у меня будет из этой сеточки. Не забываем, что, во-первых, мы сейчас полностью по контуру обводим, все контуры обводим на сеточку, переносим, и обязательно переносим выточки. Какие изменения по подкладке? Это я делаю подкладку короче на 6 сантиметров. Вот такие изменения. То же самое я делаю со спинкой, то есть полностью по контуру, вверх и бок. Все выточки переношу и по низу делаю подкладку короче на 6 сантиметров. Итак, у меня готовы шлевки, уже сшиты, вывернуты и отутюжены. Всего их у меня получилось 6 штучек. Сшила между собой то, что вырезала для пояса, полосочки ткани, получился пояс. И еще я решила, что у меня будет двойной пояс. У меня есть вот такой небольшой кусочек, у меня был бязи, и я выкроила точно такой же кусочек, точно такую же полосочку, и это у меня будет внутренняя сторона пояса. Ее будет не видно, потому что она будет внутри, и она из натуральных волокон, то есть хлопчатобумажная, и не будет проблем на коже, допустим, не будет никакой аллергии, не будет жарко под этим поясом. То есть максимально удачная я себе нашла, максимально удачную замену, так сказать. И получается, что у меня все-таки поясочек будет, если здесь и здесь убрать по 1 сантиметру, 3,5 сантиметра шириной. Очень даже здорово.